привет на канале Даль... дальнобойщик данек начинаем мы наш <coughs> рейс так начинаем будем уже наверное в этом ролике заканчивать Бальчик. Большой... бушусь Большой... марин поломался мы на трохи Все будем выезжать А їдемо в... в... Владимир. Владимир Констовари, возьмем 23 тонни. Ставка із Києва во Владимир. Кілометр десь 800-700. Ставка 41 тисяча. ребят, такая вот история. Сел на Мерса. Кстати, Вольву продали ему, я не знаю, может на просторах, Можно я сейчас буду здесь побачить, но я не знаю. так вот такая вот история. А Марин уже мой, личный мир. Пришел до себя в фирму. Ну а на Мерса да поехал. осталось 210 км. Ну, сегодня, дай бог, выгрузимся, а там уже куда будет. Ай, блин. Самолет, хоть вам чуть показал. Так, заезжаем в город Москва, проехал аэропорт. И сейчас будем бачить

О, гамнала. Кстати, газир на территории Москвы. По Москве. Большинство их встречают постоянно. Не знаю, вони вот точно тут. Я не знаю, я больше над их не встречал только тут. Ну да, такие вон сзади тоже не газир. Ах, они-то не полюбили, они не полюбили. Ну, кто сидит? Давай, давай, родный, давай. Надо, наверное, будем на ремонте. Что-то. Мы тут уже посмотрим. А їду я спеша. Саме главное хотя бы, блять, та ехать, та хотя бы. Поверьте, как кстати такие вот ч плыв 169 км. Ой, извиняюсь. Вы этого не видели, поэтому задавайся. Что... Ладно, поехали. катись на разные катись ну, на 3000 литров у меня два бака на месяц ну короче нормально нам хватало наверное происшествие какое-то а быстрее быстрее Машан, сходим подивимся. Время в мене вагон. Сходим уже вашан сейчас. Так, сходим вашан, подивимся. Як подивимся, Нам продукты тоже купить. Не помешало. Ахай машина тоже скину сейчас. Сходим. Ой, вашан, подивимся. и ежу тоже можно купить. Если сейчас там дай бог загрузка. Ой, выгрузка. Плюс а уже загрузку, я не знаю, если ждать. Так что ежу все равно уж не будет. Ладно, сейчас ходим, да будем ехать. ребят, выехал я. Я извиняюсь. резко надо было затормозить затупил пробка кстати пробка движется но пробка имеется Газелька на варике что-то стало. что там такое? А, ну все таксистов. Давайте. мне туда надо. Давай, давай, ну ей И Газелька, давай тоже езжай. Возы что-то там для фитнеса я тебя зручу, не давай. Вот ты как раз проскакиваешь, я чутко перед колбасой как раз заеду. Да. Ну, да. О, ну да, нам туда. Привет, давай. Кстати, сходи в масс, там чуть еды, чуть почуть. И все, можно ехать. проедем на выгрузку Покажем Так все ребят Приехал я Вот там сейчас будем выгружаться Восточный экспресс фирма называется Комик Буев Плюс 29 У нас. Угу. Баем шарманку. Ладно, сейчас пойдем узнаем, будем выгружаться. Кстати, надо деньги забрать, а потом уже выгружаться. Это так, чисто, что мы не выгрузились, а деньги уже потом. Ладно, пойду узнавать. Кстати, надо. Ну, пойду, узнаю документы сдам, и буду выгружаться. Ой, ребята, ребят. Устал, ладно. Ну, будем прощаться. С вами был дальнобойщик Данек. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока. Удачи на дорогах и удачи в пути.